буду читать из Деяний со второй главы 46-47 стих. И каждый день единодушно пребывали в храме и преломлении по домам хлеб, и преломляли по домам хлеб, принимали пищу веселье и простоте сердца, хваля Бога и находясь в любви у всего народа. Господь же ежедневно прилагал спасать спасаемых в церкви и э, мы видим как жила первоапостольская церковь да и что она пребывала в общении в молитве в учении в служении и это должно быть для нас хорошим ну, примером а, но в чем сегодня должны пребывать мы давайте рассмотрим несколько Ключевых аспектов, в чем мы должны пребывать. Ну, в контексте этого слова пребывать значит не останавливаться, не отходить, не расслабляться, находиться в чем-либо. И первое, в чем, мы, в чем нам нужно пребывать, это пребывать во Христе. Пребывание во Христе описывает личные и близкие отношения, а не просто поверхностное знакомство. В Евангелии от Иоанна, 15 глава, 4-7 стих, написано, Иисус говорит своим ученикам о необходимости получения жизни от Него, используя пример виноградной лозы. Давайте прочитаем. «Прибудьте во Мне, и Я в вас, как ветвь не может приносить плода сама собой, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во Мне, я есть лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Кто не прибудет во мне, извернется вон, как ветви и засохнет. А такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают, если прибудете во мне, и слова мои в вас прибудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам. И Иисус использует образ виноградной лозы и ветвей, чтобы показать нам важность нашей связи с Ним. Он истинно лоза и источник жизни. И, ну а мы ветви, которые, которые нуждаемся, которые нуждаются в нем. И, знаете, эти слова приз, ну, призывают нас к постоянно пребывать в нем. Потому что если мы возьмем ветви и отрежем от винограда, да, ну, ветвь какое-то время будет зеленая, какое-то время будет свежая, но со временем она завянет. Это знаете, это как телефон которым мы пользуемся. Если мы его не поставим на зарядку, то он сядет и все, и он будет просто ну, кусок пластмассы. Так же самое и в нашей жизни, если мы не будем приходить и заряжаться от Иисуса Христа, мы тоже просто засохнем, как эта ветвь и как этот телефон потухнем, и ну, не будет ничего происходить в нашей жизни. И Иисус подчеркивает, что Он источник нашей жизни, так как ветвь не может существовать сама по себе, потому что онибо она получает питание от лозы, так и мы без Христа духовно засыхаем и теряем силу. Апостол Павел в Колосянах во второй главе 6-7 стих говорит, «Поэтому, как вы приняли Христа Иисуса Господа, так и ходите в Нем, будучи укреплены и утверждены в Нем, без Христа мы ничего не можем делать. Иисус говорит нам об этом. То, что мы читали, пятый стих говорит, «Без меня не можете делать ничего». Пророк Иеремия в 17 главе, 5-8 стих говорит, «Так говорит Господь, проклят человек, который надеется на человека, и плоть делает своей опорой, и которого сердце удаляется от Господа. Он будет, как вереск в пустыне, и не увидит, когда придет доброе, и поселится в местах знойных, в степи, на земле бесплодной, необитаемой. Благословен человек, который надеется на Господа, и которого упование Господь, ибо он будет, как древо, посаженное при водах и пускающее корни свои у потока, не знает он, когда приходит зной, лист его зелен, и во время засухи он не боится и не перестает приносить много плода, и будете моими учениками». И знаете, нам нужна зависимость от Бога во всем, в служении, в семье, в работе. И пребывать во Христе — это приносить плод. Иисус, то, что мы читали, говорит, кто пребывает — во мне, и я в нем, тот приносит много плода. Духовные плоды – это не наши усилия, это результат пребывания в Боге. Плоды во Христе – это измененная наша жизнь. Апостол Павел в послании о Галатам говорит в 5 главе 22-25 стих о плодах Духа. И он говорит, Плод же Духа есть любовь, радость, мил, долготерпение, благость, милосердие, вера, воздержание. На таковых нет закона, но те, которые Христовы, распяли плоть со страстями и похотями. Если мы живем духу, Духом, то по Духу поступать и должны. И знаете, каждый себе задайте вопрос, а какие плоды э, проявляется сегодня в моей жизни. Проявляется ли любовь, проявляется ли терпение, доброта в моих поступках. И, знаете, пребывать во Христе ⁇ это жить по Его заповедям и следовать Его примеру. В 1 Иоанна 2.6 написано, кто говорит, что пребывает в Нем, тот должен поступать так, как Он поступал. Мы должны стремиться к тому, чтобы наши мысли и слова, и дела соответствовали учению Христовому и отражали его характер. Пребывать во Христе значит иметь постоянное отношение с Ним. Это не просто знание о Боге, поверхностные знания, а близкая духовная связь. Пребывать во Христе — это не одноразовое действие, а постоянное соединение с Ним, как ведь с лозой. Когда мы пребываем во Христе, мы наполняемся Его силой, Его любовью, и это помогает нам стоять в трудные времена. И второе, о чем я сегодня хотел говорить, это в чем мы должны пребывать, это в учении Христовом. Написано такие в Иоанна, апостол Иоанн, второе послание, первый 9 стих пишет такое. «Всякий преуспевающий учение, приступающий учение Христова и не пребывающий в нем не имеет Бога. Пребывающий в учении Христовом имеет и Отца, и Сына». И учение Христова — это основа нашей веры. Оно дает нам направление и понимание того, как жить по воле Божией, это не просто информация о а путь. Иисус говорит в, в Иоанна 14 глава, 6 стих. Он говорит, Я есть путь, истина и жизнь. Апостол Иоанн предупреждает, что те, кто пребывает в этом, кто не пребывает в этом учении, не имеет Бога. Это значит... Ну, не имеют отношения с Богом. Пребывать в учении Христовым это ключ к живым отношениям с Богом. Пребывать в учении это не просто знать Его слово, а жить в соответствии с ним. Это означает глубоко понимать, верить и применять истину, которую Христос дал нам через свое учение. Апостол Иоанн говорит ясно, говорит, что только те, кто пребывает в учении Христом, имеют общение с Богом. Пребывать в учении – это не поверхностное знание Библии, а постоянное изучение и размышление, размышление над Словом Бога. Пребывать – значит исследовать, принимать истину. Также и псалмопевец в первом своем Псалме говорит, блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, не стоит на пути грешных, не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о ней он размышляет день и ночь. И здесь говорится, что, что блажен человек, блаженный это счастливый человек, который... Избегает греха, заменяя его Словом Божьим. Написано, но в Законе Господа воля его, и о, не, и о Законе его размышляет он день и ночь. Духово, духовно счастливый человек характеризуется глубокими размышлениями над Словом Божьим и принятием его как основного ориентира в своей жизни. И тогда, как говорит Петр, если это у вас есть и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа нашего Иисуса Христа. Иисус в Евангелии от Иоанна говорит, 8 глава, 31 стих, Он говорит, «Если прибудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики». Пребывать в Слове – значит подчиняться истине. Знание учение. Иисуса Христа бесполезно, если человек не применяет его в жизни. Яков говорит в первой главе своей 22-23 стих, «Будьте же исполнителями слова, а не слышателями только обманывающих самих себя. Ибо кто слушает слово и не исполняет, тот подобен человеку, рассматривающему природные черты лица своего в зеркале». Истинное пребывание во Христе проявляется в делах. Если врач даст вам рецепт, выпишет лекарство, и вы не будете принимать лекарства, то, ну, то вы выздоровеете. Конечно же нет. Ну, болезнь так и останется, никуда не уйдет. И также и Божье Слово дает нам э, жизнь, но только тогда, когда мы начинаем его исполнять. В первом послании Иоанна э, 2 глава, 3-5 стих. А что мы познали его, узнаем из того, что соблюдаем за его заповеди. Кто говорит, я познал его, но заповеди его не соблюдает, тот лжец и нет в нем истины. А кто соблюдает слово его, в том истина любовь Божья совершилась. Из всего узнаем, что мы в нем. И знаете, опять задайте каждый себе вопрос. Применяю ли я слово сегодня Божье на практике. Как это влияет на мое отношение с людьми, на работу, на семейную жизнь. Учение Христова не ограничивается внешним поведением. Оно должно проникать в, наши, наше сердце, в наш разум. Пребывать в учении Христа — это позволить Слову преобразовывать нас изнутри. В Римлянам апостол Павел в Римлянам 12 главе во втором стихе говорит «И не, и не сообразуйтесь с веком сим, но преобразуйтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познавать, что есть воля Божья благая и угодная и совершенная». Учение Христа требует того, чтобы мы не только следовали внешним заповедям, но и проявляли и его истине, меняя наши мысли, мотивации и намерения. И знаете, опять вопрос к себе. Как часто мы позволяем Божьему Слову обновлять наш разум? Пребывать в Слове Божьем — это не просто интеллектуальное знание, но реальное общение с Богом. И Он открывает нам возможность для глубоких отношений с Богом. Написано, пребывающий в учении Христовом, имеет и Отца, и Сына. Учение Христово — это не просто теория, это путь, путь жизни. Это постоянное пребывание в истине, жить по Слову Божьему. Это обновление разума и общение с Богом. Как часто мы позволяем Божью, как следуем ли мы учению Христа, применяем ли мы его в своей жизни, даем ли слово обновлять наши сердца и наши мысли. Нам нужно стремиться не просто слушать учение Христа, но жить по нему, чтобы иметь общение с Богом и приносить плод в Его царство. И в третье, о чем хочу сегодня говорить, это в чем мы должны пребывать, это в служении Христовом. Служение Христово, служение Богу, как мы все знаем, это служение людям. Да? Служение Богу ⁇ это не только проповедь или пение в церкви, да? это помощь ближним, поддержка нуждающих, участие в жизни церкви. Пребывать в служении Христовом ⁇ это значит постоянно служить Богу, людям, не только в церкви, но и в повседневной жизни. Это требует посвященности, смирения, любви и постоянного пребывания в Божьей воле. Нужно понимать, что служение Божье — это прежде всего призыв. Бог призывает нас к служению. Матвея, 20 глава, 26-28 стих, как мы проходили недавно, да, Матвея, и там это Ключевые стихи в, этой, в, в этом Евангелии. там написано, а кто хочет между вами быть большим, да будет вам слугой, И кто хочет между вами быть первым, да будет вам родбом. Так как Сын человеческий не для того пришел, чтобы ему служить, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих. Знаете, я когда поступил в семинарию учиться в Ирпенскую, и там заходишь на второй этаж, и там... Висят отрывки из Библии. И на самом видном месте висел вот этот вот стих: И кто, кто хочет между вами быть первым, да будет рабом, так как Сын Человеческий не для того пришел, чтобы Ему служили, но чтобы послужить и отдать душу Свою для искупления многих. И здесь Иисус обращает внимание, что среди последователей Его, отличительным знаком величия является является служение величие состоит не в том чтобы ну, командовать там сидеть по правую по левую руку как это хотели ученики да а это служить другому и чем больше служения тем больше чести это Полное изменение мирских стандартов. И Христос оценивает нас очень просто. Он оценивает нас, скольким людям мы послужили. И Христос этому хороший пример. Он мыл ноги ученикам, хотя это привилегия, это обязанность была слуха рабов, то есть мыть ноги. Но Иисус служил людям, тем самым показывая нам пример, что и нам нужно служить. Нужно быть готовым служить в любом качестве, в котором Бог нас призывает. Служение ⁇ это не привилегия. А вот я уже говорил, призыв и каждый верующий призван служить, следуя примеру Иисуса Христа, который не искал славы себе, а смиренно служил людям в Римлянах, 12 глава, 1 стих, написано «Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тела ваши в жертву живую, святую, благоугодную Богу для разумного служения». Служение Богу — это жертва, посвящение и поклонение через Его послушание истине, Ему. Истинное служение требует жертв, внимания, времени и сил. Нужно быть открытым к Божьему призыву, даже если нужно выйти за границы нашей зоны комфорта. Нужно быть открытым к Божьему призыву, даже если ну и так же самое и Пророк Исаия говорит, когда Бог призывал и говорил, кто пойдет ради нас, то Пророк Исаия не задумываясь он говорит, вот я пошли меня Относитесь к служению как к призванию, а не просто как к обязанностям. Служение — это не разовое действие, а образ жизни. Бывают времена усталости и разочарования, непонимания со стороны других людей. Не ждите, что служение будет всегда удобно и легким. Важно не останавливаться, даже когда не видно мгновенного результата. Нужно быть верными, оставаться в служении. Бог ценит верность. И даже если люди не видят, то Бог все видит. Он видит верность вашу, рвение и желание. Моисей служил Богу 40 лет. 40 лет он служил, несмотря на трудности, ведя людей в пустыне, да, несмотря на трудности и непослушание народа, он оставался верным до конца. И даже когда он знал, что он не войдет в землю обетованную, он все равно оставался верным до конца. Это для нас хороший пример. Знаете, ну, у меня брат, многие его знают, Сергей, кстати, сегодня у него день рождения, надо не забыть поздравить его. И он, он служил он в церкви у Влада Маховского. И он служит на центре. И сейчас на центре нет людей, там один человек, и он уже прошел реабилитацию, он живет там как на адаптации, как бы. Но знаете, в чем его, ну, мой брат Сергей, он ездит каждый понедельник, как он ездил до этого, когда, когда был центр наполнен, он ездил каждый понедельник туда на смену, на сутки. Так он и сейчас продолжает ездить. И уже в церкви с него смеются, даже говорят, Серега, зачем ты туда ездишь? Там же ну, уже остался один человек, ну и тот ну, уже не реабилитант. Серега, Сергей ему говорит, слушайте, знаете, я буду туда ездить, даже когда там никого не будет. И знаете, и в этом есть верность, верность служению. То есть, ну, и Павел в 1 Коринфянах, 15 глава, 58 стих говорит, «Итак, братья мои возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в деле Господнем, зная, что труд вас не тщетен перед Господом». И это жизненно важный призыв каждому из нас, это призыв к стойкости и усердию в служении Христу, потому что наш труд имеет вечную ценность. Не бросайте служение из-за временных трудностей. Помните, что Бог видит вашу верность. Даже если люди не замечают, если Бог дал тебе служение, будь верен в нем. И апостол Павел написано в Галатах 6, 9, 6 глава 9-10 написано, «Делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. И так, доколе есть время, будем делать добро всем, а и паче своим поверить. И давайте будем стремиться э, пребывать во Христе, в Его учении, в служении. Это не только укрепит нас, но и принесет плод в нашей жизни и в жизни окружающих. И как мы читали э, в деяниях, то... Когда мы пребываем в этих истинах, Господь будет добавлять спасаемых и прилагать их к церкви. И хочу закончить словами апостола Павла в Тимофея. Четвертая глава, 16 стих написано «Вникай в себя». И учение, занимайся этим постоянно, ибо так поступай из себя и слушающих себя тебя. И знаете, кто еще сегодня не во Христе, Как, ну, сегодня будет возможность да, прийти ко Христу. Христос призывает. Ну, и поэтому давайте помолимся, у кого есть желание, помолитесь. Боже святый, славим Твое великое имя, склоняемся перед Тобой в этот час и благодарим за любовь и милость, которую Ты явил к нам, Господь, за то, что Ты хранишь, оберегаешь нас, Господи, заботишься о нас, Господь, и за то, что Ты верен своему Слову, Господи. И я сейчас прошу, Господь, и за себя прошу, и за церковь, Господь, давай нам пребывать в Тебе, Господь, в учении Твоем, служение, Господь, укрепи нас в этих истинах, Господь, и направь. Славим Тебя за все, благодарим, Отец Сын, и Дух Святой. Аминь.